Если вы любите кошек, то вы должны это знать. Почему кошки всегда приземляются на лапы? Кошки могут упасть с 10-го этажа и выжить. Как им это удается? Все благодаря их выпрямляющему рефлексу. Когда кошка падает, она поворачивает переднюю и заднюю части тела в противоположных направлениях, используя инерцию, чтобы перевернуться в правильное положение. Представьте себе фигуристку, которая вращается быстрее, прижимая руки к телу. Но это еще не все. Кошки также используют эффект парашюта. Они широко расставляют лапы, чтобы замедлить свое падение. А вот самое интересное, у кошек меньше шансов получить травму при падении с 7-го этажа, чем со 2-го. Это потому, что у них есть больше времени, чтобы правильно сориентироваться в воздухе. Так что в следующий раз, когда увидите кошку, бросающую вызов гравитации, знайте, что все дело в физике. Круто, правда?